Здравствуйте, вы смотрите канал Данила Кулеша, и сегодня мы поговорим про то, что в сеть попали фото золотых iPad 5 и iPad Mini второго поколения. Итак, поехали! 22 октября на специальной пресс-конференции Apple представит несколько своих новых продуктов, среди которых будут iPad mini второго поколения и iPad 5. Сегодня в сети появились фотографии, которые подтверждают слухи о том, что компания продолжит придерживаться нового подхода к дизайну мобильных гаджетов и дополнит золотой iPhone 5 с планшетами такой же расцветки. На шпионских снимках запечатлены новые модели iPad и iPad mini в золотистом исполнении. Ожидается, что эти устройства будут доступны также в серебристом свете и в варианте серый космос, как и iPhone 5s. Источники в очередной раз сообщают, что iPad 5 будет тоньше, легче и меньше своего предшественника, а по дизайну он скорее всего напоминает iPad mini, нежели iPad 4. Благодаря узким кромкам по бокам дисплея, большинство аналитиков сходится на том, что новый полноразмерный планшет Apple заведется улучшенной камерой, сканером отпечатков пальцев и модифицированным вариантом 64-битного процессора a 7 впервые представленном в iPhone 5s. Основные ожидания относительно нового iPad mini касаются Retina дисплея, который уже давно предвещают уменьшенной версии Apple планшета. Кроме того, новинка может перейти на более мощную аппаратную платформу i7 и получить 8-мегапиксельную камеру. А все подписывайтесь на канал, ждите прямой трансляции, которая будет 22 октября, на которой будет представлена iPad mini, iPad 5 поколения и многое другое. Не забывайте про группу ВКонтакте. Всем спасибо, пока!